Сейчас будет стихотворение. Надо потерпеть. При особом желании понять, почувствовать. С ним началось все. Все зло в моей жизни. Вы помните ли то, что видели мы летом? Мой ангел. Помните ли вы ту лошадь духа под ярким белым цветом среди ржущей травы? Полуистлевшая она, раскинув ноги, подобно девке площадной, бесстыдно брюхом вверх лежал у дороги, зловонный выделяя гной. И солнце эту гниль полило с небосвода, чтобы останки сжечь дотла, чтоб слитая в одном великая природа разъединенным приняла. И в небо щелились уже куски скелета, большим подобные цветам. От смрада на лугу в душистом зное лето едва не стало бурно вам. Спеша на пиршество, огромные тучи мухи над мерзкой грудой велись, и черви ползали и копошились в брюхе, как черная густая слизь. Все это двигалось, вздымалось и блестело, как будто вновь оживлено. Росло и множилось чудовищное тело, дыхание смутного полно. И этот мир струил таинственные звуки, как ветер, как бегущий бал, как будто сети подъемлят плавно руки над Нивы и зерна развивал. Шумной формы и линии, как первый очерк, как пятно, где взор художника провидит стан богини, готовый лечь на полотно. Из-за куста на нас сырая, вся в коросте, косила сука злой зрачок. И выжидала миг, чтобы отхватить от кости и лакомой сожрать кусок. А вспомните, и вы, заразу источая, вы трупом ляжете гнилыми. Вы солнце глаз моих. Звезда моя живая, вы лучезарный серафим, и вас, красавица, и вас коснется тление, и вы сгниете до костей, одетая в сабон под скорбные моления добыча гробовых костей. Скажите же, червям, когда начнут целую вас пожирать во мгле ночной, что длинной красоты навеки сберегу я и форму, и бессмертный строй. Thank you.
Thank you.
innocent brigade. Is it Isaac I've got to you, dear?